Доброе утро, мои дорогие! Сегодня я хочу снять обзор вот такого сбора 42-й, эффективен для профилактики простудных, вирусных, бактерицидных, инфекционных заболеваний. Сбор, повышающий иммунитет. Что хочу отметить, что здесь идет исландский мох, видите, 11 номер. Вообще здесь очень-очень большой такой перечень трав, которые именно способствуют тому, чтобы вы и ваши близкие не болели. Пейте, лечитесь, потому что все травы – это лекарство от Бога. Вот такой сбор. Чудесного дня всем. Не пейте таблетки, а пейте травы.